эти вот грядочки, я их заранее нарезал, но были дожди, они уже все покрылись корочкой. Сейчас обновлю их, размечу полуавтоматической разметочкой. Вот такая вот у меня сделана разметка. Будем сажать. Ты мой солонишка. Пошли, пошли, пошли. Пошли, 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 пошли. Тоже сажать хочешь? Помогать хочешь, да? Помогать хочешь? Да, помогать будешь. Будешь помогать. Ах ты шалан. Да. Будешь нам с бабушкой помогать, да? Что? Сам будешь сажать без нас? Шалун. Ах ты